Ну, это, короче, будет 5 часов вечера, но мне как бы в 5 минут. Вот я думаю, что на телефон потом оставить. Ну, ладно. Сколько времени? Смотри. Без 10 4. Почти. Ну, нормально все. А так-то вообще дофига надо делать. Столько будет. Надо вообще сдать все зачеты и нормально ехать домой. А что это не самое смешное? Короче, как смотришь, у нее мама рыдала, длинный шоу, мама рыдала. Я по-любому. Это прикол какой-то или что?